Сяду к деду на колени, тихо прошепчу: расскажи мне, милый деда, а я помолчу. Буду слушать все, что хочешь мне ты рассказать, и вертеться не буду, не перебивать. Про войну хочу послушать, как ты воевал, как в бою таком далеком знамя ты спасал. Про друзей своих военных, деда, расскажи, и в альбоме пожелтевшем фото покажи. Улыбнулся внуку деда и к груди прижал: расскажу про все, конечно, раз уж обещал. Как войну мы пережили, как на смерть мы шли, сколько верст исколесили в грязи и пыли. Как врага с боями гнали мы с родной земли, и ни пяди не отдали, выжили, смогли. А теперь вот день победы празднуем с тобой, только в праздничном параде, по команде в строй.